Приехал мужик в другой город, зашел в гостиницу, а ему там говорят: извините, у нас остался только один номер в двухместном номере, а там сосед, который очень сильно храпит и не даст вам спать. Если подойдет, то возьмите. Мужик сказал: подойдет. Утром выходит из номера, его спрашивают: ну как? Вам сосед, наверное, вообще спать не дал? Да нет, спасибо. Прекрасно выспался. Мы когда ложились спать, я к нему подошел, поцеловал его в щеку и сказал: спокойной ночи, милый. Так он не то, что не храпел. Он всю ночь глаз сомкнуть боялся.